Со мной с утра не расставался дождь. Вот вяжись, я говорила грубо. Он отступал, но преданно и грустно вновь шел за мной, как маленькая дочь. Дождь, как крыло, прирос к моей спине. Но, Карина, стыдись, негодник, к тебе в слезах взывает огородник. Иди к цветам, что ты нашел во мне. Меж тем вокруг стоял суровый сном. Дождь был со мной, забыв про все на свете. Вокруг меня приплясывали дети, как около машины повернули. Но я была в тот дом приглашена, где строго ждали моего привета, где над янтарным озером паркета сходила люстра чистая луна. Я думала, что делать мне с дождем, ведь он со мной расстаться не захочет. Он наследит там, он ковры намочит, да с ним меня вообще не пустят в дом. Я строго объяснила, доброта во мне сильна, но все ж не безгранична. Тебе ходить со мной неприлично. Дождь на меня смотрел, как сирота. Ну, черт с тобой, решила я, иди. Какой любовью на меня ты прожил. О, этот странный климат, будь он проклят. Прощенный дождь запрыгал впереди. Хозяин дома оказал мне честь, которой я не стоила. Однако, промокшая всей шкурой, как кондатора, я у дверей звонила ровно в 6. Дождь, притаившись за моей спиной, дышал мне в спину жалко и щекотно. Шаги, глазок, молчание, щеколда. Я извинилась. Этот дождь со мной. Позвольте, он побудет на крыльце. Он слишком влажный, слишком удлиненный для комнат. Вот как, молвил удивленный хозяин, изменившийся в лице. Признаться, я любила этот дом. В нем свой балет всегда вершила легкость. О, здесь углы не ушибают локоть. Здесь палец не порежется ножом. Хозяйка дома, честно говоря, меня бы не любила непременно. Но робость поступить несовременно чуть-чуть мешала ей, что было зря. Как поживаете? О, блеск грозы, смиренной в тонком горлышке гордячки. Благодарю, сказала я. В горячке я провалялась, как свинья в грязи. Со мной творилось что-то в этот раз. Ведь я хотела, поклонившись слабо, сказать, живу хоть сонно, но славно. Тем более, что снова вижу вас. Она произнесла ей возброню. Помилуйте, такая одаренность сквозь дождь и расстояние отдаленность. Вскричали все, к огню ее, к огню. Когда-нибудь во времени другом, на площади средь музыки и брани, мы свидеться могли при балагане. Скричали бы в огонь ее, в огонь. За все. За дождь, за после, за тогда, за чернокнижье двух зрачков чернейших, за звуки с губ, как косточки черешни, летящие без всякого труда. Привет тебе! Нацель в меня прыжок! Огонь, мой брат, мой пес многоязыкий! Лежи мне руки в нежности великой! Мой мальчик дождь, как влажен твой ожог! Ваш несколько причудлив монолог, проговорил хозяин безвременный. Но, впрочем, слава поросли зеленые, есть прелесть поколения молодом. Не слушайте меня, ведь я в бреду, просила я, все это дождь наделал. Он целый день меня казнил, как демон. Да, этот дождь вовлек меня в беду. Меж тем я увидала там в окне мой бедный дождь. Один стоял и плакал. В моих глазах двумя слезами плавал лишь след его, оставшийся во мне. Одна из гостей, протянув бокал, туманная, как голубь над карнизом, спросила с неприязнью и капризом. Скажите, правда, что ваш муж богат? Богат ли он? Не знаю, не вполне. Но он богат, ему легка работа. Хотите знать один секрет? Есть что-то неизлечимо нищее во мне. И знаете, еще одна деталь. Меня влечет подохнуть под забором.
Язык мой так и воспалялся вздором. Ой, этот дождь твердил мне свой диктант. Все, дождь, тебе припомнится потом. Другая гостья голосом глубоким осведомилась. Одаренных Бог. Кто одаряет и каким путем? Как погремушкой мной гремел озноб. Приходит Бог, приласков и приветствует. Немного старомоден, как профессор, и милостью ваше синяет лоб. А далее летите вверх и вниз, кровь разбивая локти и коленки, о снег, о воздух, об углы кваренки, а просто не гостиниц и больниц. Василия Блаженного в зубцах тот острый купол, помните? Представьте всей кожей об него! Да вы прищайте, она меня дернула в сердцах. Хозяйка налила мне коньяка. Послихорадь, грейтесь у камина. Прощай, мой дождь, как искренне, как мило принять мороз на кончик языка. Я делаю все больше, все добрее. Смотрите, я уже добра, как клоун, вам в ноги опрокинутый поклоны. Уж тесно мне средь окон и дверей. О, Господи, какая доброта! Скорей, жалеть до слез, пасть на колени! Застенчивость коллеги гренит мне щеки и гренит уста. Что сделать мне для вас? Хотя бы раз. Обидьте, не жалейте, обижая. Вот кожа моя голая, большая, как холст для красок, чист простор для ран. Я вас люблю без меры и стыда, как небеса, круглы мои объятия. Мы из одной купели, все мы братья, мой мальчик, дождь, скорее иди сюда! И хлынул дождь. Его ловили в таз, в него впивались веники и щетки. Он вырывался, он летел на щеки, прозрачной слепотой вставал у глаз. Отплясывал нечаянный канкан, звенел, играя хрусталем воскрешен. Дом над дождем уж замыкал свой скрежет, как мышцы, обрубающий капкан. Дождь с выражением ласки и тоски, паркет морая, полз ко мне на брюхе. Его мужчины, подгибая брюки, примерившись, сбивали каблуки. Его скрутили тряпкой половой и выжимали, брезгая в уборной. Гортанью чуть охрипшей, убогой, кричала я, не трогайте, он мой! Он был живой, как зверь или дитя. О, вашим детям жить в беде и муке. Слепые, тайные, знающие руки, зачем вы окунули в кровь дождя? Хозяин дома прошептал, учти. Еще ответишь ты за эту встречу. Я улыбнулась. Знаю, что отвечу. Вы безобразны. Дайте мне пройти. Пугал в прохожих вид моей вины. И горизонт круг города был розовый. Повергнутая в шок бюро прогнозов осадков не сулило никогда.